Здравствуйте, дорогие зрители! В этом ролике я отвечаю на ваши вопросы и комментарии, которые вы оставляете на моем канале. Если вам понравится такой формат взаимодействия, то пишите, ставьте лайки, задавайте свои вопросы, и я буду регулярно на них отвечать. Все новые современные методы лечения большинству больным не по карману. Это неправда. Для всех пациентов предусмотрена бесплатная онкологическая помощь в рамках программы ОМС. И онколог по месту жительства обязательно направит в онкологический диспансер для прохождения комплексного лечения. Конечно, могут быть различия. Различия в производителях препаратов. Это могут быть препараты российские, это могут быть препараты импортного производства. Это могут быть разные условия клиники. Это может быть одноместная палата, а может быть палата других условий. Но, например, я работаю в частной клинике, мы имеем возможность лечить пациентов бесплатно. И если пациент онкологический из региона, он может обратиться за помощью, за консультацией, и мы можем взять его на терапию. Причину онкологии медицина не знает и не понимает. А если не знает причину, то о каком лечении идет речь? Режут как мясники. Причина онкологии, она очень многогранна. Никогда нельзя сказать, что вот именно у этого пациента вот это послужило основной причиной. Как правило, это совокупность факторов, которые влияют на вероятность возникновения болезни. И у каждого пациента они будут разные. В настоящий момент есть современные лекарственные препараты, есть современные комплексные методы лечения онкологии. И не вся онкология лечится хирургией. Хирургия – это один из этапов, который применяется при некоторых видах опухоли. И поэтому то, что происходит сейчас в онкологии, это совершенно другие подходы, другие стандарты, чем были 10-15 лет назад. И очень часто пациенты привыкли связывать заболевание с причиной. У них заболел живот, они пошли к хирургу, удалили аппендицит, и причина устранена, болезни нет. Но в онкологии все по-другому. Если уже возникло онкологическое заболевание, то не имеет значения, какая причина его вызвала, потому что это никак не повлияет на лечение. Что такое лимфогематоцели? Это скопление лимфы и крови в полости. Чаще всего это возникает после операций по удалению либо лимфатических узлов при раке молочной железы, например, когда после удаления лимфатического узла скапливаются остатки лимфатической жидкости и бывают иногда вкрапления крови. Вот это вот называется лимфогематоцель. Часто вижу по ТВ и в интернете очень молодых людей, которые вешают умные мысли. Вам сколько лет? Сколько лет вы проучились на врача? Какой у вас стаж работы по профессии? Ну, во-первых, спасибо зрителю за комплимент. У меня большой опыт работы врачом-онкологом. Я 20 лет уже работаю врачом и руководителем отделения онкологии. У нас ежемесячно получают противоопухолевое лечение более 1500 пациентов. Я являюсь доктором медицинских наук, главным исследователем по изучению новых онкологических препаратов. И за все годы работы мы накопили и клинический опыт, и научный, и имеем научные работы, и продолжаем учиться всю жизнь. Под роликом про химиотерапию такой комментарий. Все ложь. У меня брат москвич умирает в хосписе. Даже не установлен диагноз. Вот вам вся правда. За 5 месяцев человека уложили в хоспис умирать. Я искренне сочувствую зрителю. Действительно, бывают ситуации, когда, к сожалению, болезнь уже находится на финальной стадии. Это терминальный распространенный опухолевый процесс, когда никакие методы лечения не могут помочь, а могут только усугубить. И нахождение в хосписе и проведение паллиативной помощи является единственным методом борьбы с заболеванием. Но это случаи, которые не так часто встречаются, и если обнаружить заболевание на более ранних стадиях и своевременно пройти курс лечения полноценного, можно справиться с этой болезнью. В этом контексте хочу сказать, что не всегда 4-я стадия является приговором. Это не значит, что ничего нельзя сделать. Иногда можно и при распространенных опухолях проводить адекватную терапию и получать хороший ответ. Маме 74 года, обнаружили рак желудка. Что делать? Прежде всего нужно обратиться к врачу-онкологу, который представит клинический случай на онкологический консилиум. В зависимости от стадии заболевания, от распространенности опухоли будет принято решение о тактике лечения. Дальше вы будете направлены к соответствующему специалисту в зависимости от планов. Друзья, небольшой анонс, прежде чем продолжить.
Очень многие говорят, что лечение онкологии – это очень дорого, тяжело, недоступно и нет качественной медицинской помощи. На самом деле я хочу развеять этот миф. Вы можете пройти лечение в нашей клинике абсолютно бесплатно по полюсу ОМС, если вы находитесь в любом регионе Российской Федерации, если вы живете в Московской области, и вы можете обратиться на консультацию, мы всегда вам объясним, какой объем помощи и где вы можете получить. Ссылка в описании под роликом, и там же вы найдете номер телефона для записи на консультацию. А вот вы говорили, что в вашей клинике люди тоже могут лечиться по ОМС. А вот расскажите, как это происходит? Вот если их определили к другому врачу, как они могут переехать, например, в ту клинику, которую они хотят? Пациент может обратиться на первичную консультацию. В моем канале указаны все контакты, и дальше мы уже определим дальнейший план лечения. То есть человек может в рамках ОМС просто обратиться к врачу, да? Да. По собственному желанию. Да. У моей жены преаморфная саркома мягких тканей, 4-я стадия. Во время красной химии 8 курсов опухоль уменьшилась. А потом получила таргетную терапию, причем после на КТ показано 35% рецидив. Снова надо химия, как вы думаете? Да, действительно, полиоморфная саркома – это очень агрессивный вид злокачественных опухолей и высокая вероятность рецидива даже после проведенного агрессивного химиотерапевтического лечения. Для подбора на настоящий момент схемы лечения необходимо обратиться на прием к онкологу-химиотерапевту со всеми документами, с анализами, с обследованиями для того, чтобы можно было оценить клиническую ситуацию и подобрать новый вариант лечения. Пересмотрел кучу онкоблогеров. Все, кто лечился официально, умерли. Выводы делайте сами. Ну, это такая статистика неоднозначная, очень однобокая. У нас огромное количество пациентов, которые живы, которые работают, которые рожают детей, воспитывают внуков с сохраненным качеством жизни. Конечно, есть пациенты, которые погибают. Это неизбежно при онкологии. Это то же самое можно сказать при любое другое заболевание. Сколько пациентов погибают от инфарктов и инсультов, но огромный пул пациентов, которые прошли в какой-то период времени лечения онкологического заболевания, забыли об этом и живут полноценной жизнью. И таких гораздо больше. Хочу обратиться к пациентам и к родственникам, которые читают комментарии, которые смотрят видео. Вот как раз-таки такие комментарии нужно стараться избегать и на них не реагировать, потому что это может отрицательно очень сказаться на дальнейших планах, на лечении и может эмоционально склонить к тому, что нужно отказаться от терапии. На самом деле это все не доказательно, это абсолютно не имеет никакой статистической достоверности. Огромное количество пациентов, которые получают лечение от онкологии, живы, которые живут очень долго в ремиссии и вообще радикально излечиваются. И поэтому никого не слушайтесь, обращайтесь к врачу, найдите своего врача-онколога, с которым вы вместе справитесь с этим заболеванием. Под роликом есть ссылка на мой канал, на все контакты. Вы можете оставить заявку, свои контактные данные, и мы обязательно с вами свяжемся. Моему отцу диагностировали рак 4-й стадии, аденокарцинома, но он живет уже 5-й год. Вот и прекрасно. Здоровье вашему папе. Это еще раз подтверждает о том, что даже при серьезных злокачественных опухолях пациенты живут и живут очень даже хорошо и полноценной жизнью. Еще хотелось бы заметить, что вот на такие комментарии, как негативные, когда все умерли, все реагируют очень бурно и в это верят. А вот такие комментарии позитивные, когда люди рассказывают о том, что они прошли лечение и сейчас живы, и у них все хорошо, вот на них нужно ориентироваться, на них нужно смотреть и понимать, что есть совершенно другая сторона медали. Химиотерапия – это яд. Можно лечиться только грибами и травами. Вот они лечат онкологию. Не лечат ни грибы, ни травы, потому что если бы это все работало, не было бы вообще никаких онкологических ни центров, ни диспансеров, ни клиник. Все бы пошли в лес. Дело все в том, что онкология сейчас – это одна из самых развивающихся, быстро развивающихся медицинских специальностей, и проводится огромное количество новых исследований, изучаются новые методы лечения онкологии, и лекарственные препараты, и вакцины противоопухолевые. И те результаты, которых удалось достигнуть за последние 10-15 лет, они, конечно, очень впечатляют. Поэтому никогда не верьте, если вам предлагают лечиться нетрадиционно. Бегите на прием к врачу,
онкологу, химиотерапевту и получаете второе дополнительное мнение. Я регулярно, как врач-онколог, принимая большое количество пациентов каждый день в своем отделении, вижу, когда приходят люди после травников, грибов, астрологов, экстрасенсов, у которых уже заболевание, к сожалению, не удается естественно ничем из этих методов вылечить, они бегут к врачам, и, к сожалению, процесс бывает уже распространен. Поэтому, если только вы заподозрили малейшие признаки заболевания или у вас уже диагностировали онкологию, ни в коем случае нельзя тратить время, а нужно сразу обратиться к онкологу. Доктор, а где наши исследования? Австралийцы исследуют, американцы исследуют все, а мы? И наши тоже сейчас очень активно исследуют российские отечественные препараты. И очень хорошее качество проведения этих исследований, качество препаратов тоже. И результаты этих исследований показывают то, что российские препараты, они имеют место на нашем рынке. То, что мы не так часто слышим о российских исследованиях, это стечение обстоятельств. Нам часто говорят о том, что американцы что-то открыли, австралийцы открыли, но на самом деле в России тоже проводится огромное количество и международных клинических исследований по изучению лекарственных препаратов, и по изучению вакцины, разработки новых методов, способов лечения рака. Просто это не так широко освещено, и не всегда зрители, читатели могут видеть эту информацию. У моего отца был цирроз печени, но он никогда не пил. От чего еще может быть цирроз печени? Цирроз печени, он может возникать по разным причинам. Это может быть и причина вирусный гепатит, который не связан с алкоголем. Чаще, конечно, это должны быть провокационные факторы. Это алкоголь, гепатит и какие-то еще наследственные изменения. Жировой гепатоз тоже может быть как фактор риска. Химиотерапия и облучение не излечит, а только приносит деньги фармацевтам. А вылечить могут природные лекарства. На самом деле, для того, чтобы произвести любой лекарственный препарат, требуется огромный цикл, начиная от разработки молекулы до клинических испытаний, которые подтвердят его эффективность. Это все стоит денег, и не всегда производитель уверен, что это дойдет до какой-то финальной точки высоких продаж. И поэтому, конечно же, лекарственный препарат, пройдя все эти пути, на выходе имеет определенную цену. Часто эта цена бывает недешевой. Но говорить о том, что это не позволит вас вылечить, и что это неэффективно, и что это способ заработка, это абсолютная ерунда, потому что это доказанные методы, которые доказали свою эффективность путем многочисленных исследований, метаанализов и доказанных статистических данных. А природные методы никто не доказал, поэтому мы не можем их использовать в рамках медицинской практики. И вы, когда идете в аптеку и покупаете любой препарат, там тот же самый аспирин, вы за него платите деньги, вы понимаете, что ему есть определенная цена, то почему вы думаете, что химиопрепараты, они должны быть безоплатны? Точно так же это стоимость препарата. И если бы могли производители его продавать больше и дешевле, то я уверена, что они бы это делали. Пейте чагу и будьте здоровы. Чага – это грибы. Да. Грибы никому еще в лечении онкологических заболеваний не помогли. Я за свою практику очень много видела людей, которые пили грибы в разных видах, в разных комбинациях, разные виды грибов, но в конечном итоге они все приходили за лечением. Бывают ситуации, когда пациенты проходят и химиотерапию серьезную, современную, эффективную, параллельно принимают грибы, а потом, когда мы видим хороший, например, эффект от лечения, они говорят, что это помогли грибы. Тоже здесь вопрос в том, что с грибами могут быть разные проблемы, токсичности дополнительные, печёночная недостаточность, может быть гастроинтестинальная токсичность, и мы не понимаем, что же повлияло на это. Или это побочные действия лекарственной терапии, или это те яды и грибы, которые пациент дополнительно дома употреблял и ничего об этом не сказал. Пациент пишет: у меня рак молочной железы, причем рак прикрылся мастопатией на УЗИ. Просто так не видно. Только показала трепан-биопсия. Скажите, какое лечение будет и сколько курсов химии будет? Это очень медицинский вопрос. Такие вопросы я никогда не отвечаю в интернете и не советую вам обращаться за поиском ответов в интернет, потому что вам могут сейчас насоветовать то, что вам абсолютно не нужно или будет неправильно. Единственное в этой ситуации, что можно вам сказать, нужно бежать на прием к онкологу, к химиотерапевту, либо запишитесь на прием. Я вас проконсультирую уже со всеми документами, видя пациентку и непосредственно на очной консультации. Можно ли что-то сделать, если рак простаты 4-й стадии?
Рак предстательной железы является одним из благоприятных видов злокачественной опухоли. И даже при 4-й стадии существует достаточное количество методов эффективного лечения, которые позволяют это заболевание вылечить. Нужно обратиться на прием, на консультацию со всеми документами, и мы обязательно подберем наиболее оптимальный вариант лечения. Химия ничего не лечит. Метастазы в печени всегда приговор. Нет, не всегда. Все зависит от того, где метастазы, какие метастазы, какой вид опухоли метастазировал с поражением печени, какое количество этих метастазов, какой функциональный объем печени. Все эти вопросы можно обсудить на очной консультации вместе со свежими результатами обследований. И бывают ситуации, когда даже при наличии метастазов в печени удается полностью радикально их вылечить. Да, это опять же пример такого комментария, когда человек это пишет и, может быть, основываясь на своем собственном опыте, может быть, действительно какие-то были неудачные попытки лечения, но у всех ситуация абсолютно разная, и такой комментарий он может навредить многим другим пациентам, у которых могут быть тоже метастазы в печени, но это совсем не значит, что их нельзя лечить и что не будет никакого эффекта. Уважаемый доктор Анастасия, сейчас многие онкологические больные принимают ивермектин, мебендазол и фенбендазол. Что вы думаете об этом? И знаете ли вы доктора Уильяма Макиса, который рекомендует это лечение? Уильяма Макиса я не знаю. А эти препараты, они являются противопротозойными и противоглистными. То есть есть теория такая, которая тоже миф, что рак появляется от глистов, и вот как раз эти препараты, они направлены на лечение этих глистов. В клинической практике ни в каких рекомендациях, ни в каких стандартах этого лечения нет. Поэтому эти препараты не используются, потому что они неэффективны. Здравствуйте, Анастасия. Фиброма яичника – это рак? Очень жду вашего ответа. Фиброма яичника – это не рак, это доброкачественное образование, но нужно тоже обратиться на прием к гинекологу для того, чтобы либо наблюдать, либо удалять в зависимости от ситуации. Все вы красиво рассказываете, но на практике отношение врачей к больному раком желает лучшего. И реально профессионалов можно по пальцам пересчитать. Есть в этом утверждении определенная доля правды. Это точно так же можно сказать про любую специальность, там, где есть люди, которые максимально эмпатично относятся и к пациентам, и к своим клиентам, к посетителям, а есть равнодушные люди. Здесь важно, наверное, найти своего врача, с которым будет установлен контакт, которому вы будете доверять. Следующий комментарий. Сахар вреден, но не только из-за рака. Он дает диабет. Сахар действительно вреден. Сахар повышает вероятность возникновения онкологических заболеваний, в том числе и за счет метаболических изменений, за счет повышения вероятности сахарного диабета. Поэтому, конечно, желательно ограничить потребление сахара. Но если онкология есть, то сахар, он уже никак на это не повлияет. Замечательные истории из лечения – это байки из онкоцентров. Есть официальные статистические данные, есть раковые регистры, где ведется определенный учет результатов лечения онкопациентов. Есть разные публикации, есть статьи, есть анализ научных данных, который проводится в рамках либо учреждения, либо страны, либо разных центров. Все эти цифры, они являются результатом статистической обработки полученных собственных клинических данных. Да, говорить, что это байки, можно об этом, конечно, сказать, но это позиция зрителя, автора, зрителя или читателя, да, но мы видим реальную ситуацию, и каждый онколог имеет в своей практике тех пациентов, которые живы многие годы благодаря тому, лечению, которое он проводит. Напишите в комментариях, будет ли вам интересно увидеть видео с пациентами, которые излечились от онкологии. 2 химии, и мы похоронили свекровь. До этого артериальное давление 120/80, гемоглобин 140. Без химии еще бы пожила. Искренне сочувствую зрителю. К сожалению, действительно бывают ситуации, когда пациенты погибают от разных причин, и не обязательно это связано с химиотерапией, просто временные рамки совпали. А может быть, и это осложнение действительно лечения. Такое тоже бывает. От любого вида лечения могут быть осложнения. Но, к сожалению, не нужно смотреть на этот один клинический пример, на один случай, потому что на одну неудачу приходится огромное количество тех пациентов, которые благодаря химиотерапии живут. Приведу пример.
как, например, пациенты, которые погибают во время операции на аппендицит. Да, такие случаи тоже бывают. Любая операция – это риск, и каждый хирург предупреждает об этих рисках, но это не значит, что аппендицит не нужно удалять. И здесь то же самое. Просто онкология – это очень специфическая тема. Пациенты многие боятся лечения, иногда из-за этих страхов они отказываются от лечения. И здесь очень важно понимать, что каждый онкологический диагноз, он абсолютно отличается у всех пациентов, и есть разные методы помощи. Никто не говорит о том, что это лечение абсолютно безопасно и не имеет каких-то побочных действий. Да, просто каждый раз врач-онколог проговаривает те нежелательные явления, которые могут возникнуть, предупреждает пациента о том, что с этим делать, и при хорошем течении заболеваний и лечения удается получить прекрасных результатов. Доктор Симончини, который предлагал лечение рака содой, доказал всему миру, что сода работает. А где эти доказательства? Ни в одном из протоколов лечения онкологических заболеваний нет соды. И более того, у меня есть ролик, посмотрите в Ютубе, как раз-таки про лечение соды.